Приветствую вас, друзья. Сразу хочу рассказать, да, где можно этот проект приобрести. Его можно приобрести у меня на сайте mangalyplamя.ru. Все ссылки будут под видео. И также можете обращаться ко мне на WhatsApp. Номер WhatsApp +7 903 466 22 29. Обращайтесь, и я помогу вам его приобрести. Ну и давайте теперь посмотрим, да, как же из этого камина сделать мангал. Для этого нам надо добавить, значит, всего 6 рядов. Так, сейчас отключим этот фундамент. Здесь у нас метки справа. И вот видите, здесь фундамент. Все, мы его убрали. Теперь вот так добавляем, так выделяем два вот этих ряда. И просто копируем их вниз. Раз, два. Копируем. Смотрите. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 рядов. Высота, ну, грубо говоря, 90 сантиметров. Как раз это классическая высота для мангала. Здесь уже внутри все для мангала готово. Этот проект камина мангала. И приточная вентиляция также уже проработана вся внутри топки камина. Ну, теперь он уже не камин, а мангал. Все остальное внутри менять нет необходимости. Двойной зуб. Так, здесь вот что у нас это? Опалубка. Так, внутри у нас двойной зуб. И также есть освещение. Вот лампочка. Первый ряд раскладываем вот в таком виде. То есть в таком же виде, как и был изначально первый ряд в самом камине. То есть он просто продублировался. Так, вот у нас порядовка. Первый ряд. Вот смотрим, первый ряд. Значит, его, в принципе, и надо будет раскладывать, этот первый ряд. Видите? То есть вот он, первый ряд у нас. И он, кстати, здесь у меня в данных объекта так и обозначен. Первый ряд. Вот видите, здесь ряды. То есть каждый кирпич, он занесен в свой ряд. Третий ряд, значит, это у нас второй ряд. Вот он, первый ряд камина по проекту. Значит, вам надо будет добавить, просто начинаете с этого первого ряда и выкладываете раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 рядов выложили, потом перекрываете дровник. Можете прямым перекрытием перекрыть. Вот здесь, видите, все на уголках лежит. И все, потом перекрываете дровник, еще ряд и на ребро. Или хотите, если не хотите, вернее, делать вот такой карниз сложный, то можно просто два ряда еще добавить кирпичом плашмя и, ну, ложком. И будет у вас 12 рядов по высоте. Ну и в порядовке все здесь расписано пошагово. Видите, сколько здесь информации. Вот, то есть все на каждом ряду я прописал, что надо делать. В порядовке все пошагово написано. Уголки на боковые стенки можно не опирать, имею в виду на вот эти стенки. А можно, вот он просто опирается, уголок на вот этих стенках, на внутренних. То есть не обязательно его продлевать аж туда, ну, чтобы он аж сюда опирался. Что это дает? Вам упрощает процесс сборки. Если вы сюда аж обопрете на вот эти боковые стенки, то вам придется в них тоже вырезать прорези для того, чтобы уголок ложился. А так он опирается вот здесь на вот этих стенках. И этого достаточно, более чем. Вот видите, потом на эти уголки укладывается кирпич и все. В общем, на каждом ряду я постарался, ну, сделать, внести пояснение. Если вы хотите
сделать из камина мангал, то таким нехитрым способом можно высчитать, да, с какого ряда начинать кладку. Ну вот, еще раз напоминаю, что приобрести этот проект можете у меня на сайте mangalyplamя.ru или же у меня на WhatsApp по номеру телефона +7 903 466 22 29. Все, спасибо за внимание, за просмотр. Увидимся в новых роликах на моем канале Пламя. Всем пока.